Тот самый бюджетный сироп, который мощно останавливает кашель. Здесь нет в составе сахара, здесь нет каких-то ароматизаторов. Состав богатый, то есть здесь солодка, при этом он не воняет, не противный, как солодка обычно, да, эхиноцея, математика, алтей, исландский мох и чебурец. И все это дело еще на яблочном соке. Я уже распаковала, если вот кто знает нашу медовую пасту, которая была при простуде, вот у него точно такой же вкус. Я вот чуть-чуть попробую, то есть вот он вот такой густенький и очень вкусный. И очень хорошо глушит вот эти все симптомы простуды, у кого кашель быстро останавливает. И, кстати, стоит недорого, поэтому в аптечке должен быть у всех. В общем, подробнее про него рассказала в Телеграм.